Андрій Сенченко народився у місті Сімферополь у 1994-97 роках, обіймав посаду віце-прем'єра з питань економіки і проведення економічних реформ уряду Автономної Республіки Крим, народний депутат, член фракції Всеукраїнського об'єднання Батьківщина у Верховній Раді, заступник голови парламентського комітету з питань податкової та митної політики, голова Кримської організації партії Всеукраїнського об'єднання Батьківщина. Вітаю вас в эфире Радіо РФМ, программа «Від першої особи». И проведу я Леонид Дудко. Гість нашей программы Андрей Сенченко. Доброго вечера, Андрію. Сьогодні ми поговоримо про позачергове засідання Верховної Ради України Кокса Кваснєвського, зміни губернатора в областях та чому не повідомляється про останню зустріч Януковича і Путіна, пане Андрію. Сьогодні голова Верховної Ради Рибак закрив засідання позачергово засідання Верховної Ради, тому що, начебто, як робоча група не підготувала відповідні законопроекти до розгляду. Е, ну, давайте в даному моменті поговоримо про той законопроект, який стосується. Можливості виїхати на лікування за кордон е, тих, хто знаходиться в місцях позбавлення волі і хто хворіє протягом 365 днів. Е, на вашу думку, чому так? Наскільки він недоопрацьований? І чи це дійсно е, ну, правдивий привід, чи це можливо просто привід? Ну, ви знаєте, е, на мій взгляд. Е... Еще при формировании этой так называемой рабочей группы было очевидно, какое задание она получила. Потому что включение таких персонажей, как Инна Богословская, сразу ставить диагноз этой рабочей группе и перспективам ее работы. Ну и была задача заболтать любой вопрос и отмести его на корню. Ну и, собственно говоря, ну хорошо, оппозиция что-то не так готовит. Кто мешает большинству? которая есть в этой рабочей группе, большинству сформированному правящей партии предложить свой вариант решения задач. Я напомню всю логику. Кокс и Квасневский предложили выход в виде указа о помиловании. Отмели по надуманным совершенным мотивам, перебросили шар на поле парламента. Мы предложили вариант, ну или не, не мы, а, а Кокс и предложил, а Тимошенко тоже поддержала и оппозиция поддержала вариант закона Лабунской. Нормальный, лаконичный, технологичный закон, дающий ответы на все вопросы. Отмели придумали тысячу причин. До я перепрошу, что до закона Лабунской. Прошла информация, что президент Украины Виктор Янукович дал вказивку Представникам партии регионов, фракции регионов проголосовать его в первом чтении с умовой доопрацивания. И, и, и еще. А потом следом пошла информация, что фракция не послушалась. Mm -hmm. Вы знаете, по-моему, сегодня для всей страны очевидно, что всеми процессами в партии регионов управляет лично Янукович. И я утверждаю, что если будет команда Януковича, то вся фракция партии регионов с аплодисментами и цветами будет встречать Юлию Владимировну под воротами Качановской колонии. Была бы политическая воля. К сожалению, те люди, которые сегодня представляют парламентское большинство, они скованы даже не страхом, а ужасом перед Януковичем и перед возможными последствиями для себя, для своего бизнеса. Поэтому говорить о том, что кто-то из них имеет собственное мнение, имеет смелость его отстаивать, наверное, это будет не просто преувеличение, а абсолютно не соответствующее действительности утверждения. По тоньшим словам, такой рекомендации, мягко как не было. конечно, нет. Была обратная рекомендация – валить все. Но при этом напускать тумана. Я думаю, что это продукт, так сказать, политтехнологов, которые обслуживают банковую, и ключевой вопрос заключается в том, что, в принципе, Янукович ни при каких обстоятельствах не собирается отпускать Тимошенко. Это первое. И второе, то, что он, в принципе, не собирается идти в Евросоюз. Его устраивает промежуточное состояние между Евросоюзом и Российской Федерацией, и он думает, что он вот в этой мутной воде сможет каким-то образом выжить, укрепить свое положение, укрепить свои капиталы и, по сути дела, вечно править Украиной. Там, кроме законопроекта Лобойского, было еще несколько законопроектов про лечение хворых, увязанных за кордоном, а с тем еще было не так. Все, все абсолютно законопроекты отметаются, в том числе последний законопроект, который наши представители в этой рабочей группе зарегистрировали вчера вечером, и он практически учитывал все, знаете, даже самые абсурдные пожелания, депутатов партии регионов, входящих вот в эту так называемую группу. И этот закон, даже в повестку дня сегодня не был поставлен, и, кстати, на 19 число тоже не поставлен. Короче, да, да, а да, что за побожение да. там было, если можно? Так. Да. Ну, э, знаете, они э, придумывают все новые и новые. Э, ну, если перефразировать, то в клинике Шарите э, Тимошенко должна быть просто прикована на, наручниками к кровати. Угу. Вот, ну, э, доводят до абсурда эту ситуацию. Ну, вы знаете, наша линия как оппозиции, и в этом вопросе Тимошенко абсолютно нас поддерживает, заключается в том, что выбор страны для нас, под, ну, скажем так, это вопрос номер один, европейский выбор. И поэтому мы идем на любые жертвы, и, знаете, это сложно с моей стороны звучит здесь, вот в уютной студии, когда наш лидер находится там в заточении, говорить о тех жертвах, на которые мы идем, но это жертвы, на которые в первую очередь она идет. Потому что давайте, давайте вот попробуем каждый из нас, наши радиослушатели, тех, кто нас увидит в эфире, представить себя на ее месте. Третий год в заточении. Человек, который испытывает физическую боль в связи с определенным диагнозом, и издевательство, моральное, моральное давление власти, я напомню о телекамерах, так сказать, которые были в ее палате, установлены, и многое-многое-многое другое. И реальные опасения за свою жизнь. Потому что наша власть способна на все. Вот Давайте представим себя на ее месте. И все равно она идет на то, чтобы уговаривать и нас как фракцию, как фракции оппозиции, и представителей Евросоюза на то, чтобы любой ценой подписать. соглашение об ассоциации. Ну, добре. Якщо ви врахували всі побажання представників робочої групи від більшості, то в них же має бути якась аргументація, чому вони кажуть, що ці законопроекти, чи якийсь конкретний законопроект, не дороблений, що його треба доопрацьовувати. Еще раз подчеркну, що эти люди не э, никаких прав, вони нічого не решают, їх мнение не стоит абсолютно нічого. Потому что Янукович с фракцией партии регионов не считается вообще. Есть его мнение и больше ничего. Вот сегодня это мнение выражено в виде команды. Команда валить все и при этом забалтывать. И по сути дела основная функция спикеров партии регионов любой ценой забалтывать. Они в этом вопросе соревнуются. Кто лучше напустит туман, тот больше очков заработает, заработает у банковой. А еще, Виктор Федорович, Янукович, настолько самодостатней. Ну, думаю, что он себя ощущает настолько самодостаточным, но я бы побоялся давать такую оценку, ну, как реальную от себя, экспертную. Именно в первую очередь в связи с экономическим положением в стране, потому что, на мой взгляд, сегодня Украина как государство, и я с большой горечью об этом говорю, представляет, по сути дела, оболочку, которая находится на грани потери просто устойчивости. И это связано не только с проблемой дефицита бюджета, это связано с тем, что власть в течение трех лет системно, э, насильственным образом кредитовалась за счет экономики, за счет банков, за счет граждан, не индексируя зарплаты, пенсии и так далее. Если сегодня э, попытаться провести независимый аудит банковской системы страны, то все просто вздрогнут власть регулярно залезала в карман. Это можно проследить на основе тех вот эволюций финансовых инструментов, которые предлагает власти Национальный банк. У нас были там 7-летние обязательства, облигации в валюте, там, 3-летние, 2-летние, 1-летние. Теперь появились на 21 день. Это означает, что больше, чем на 21 день никто вообще не верит стране. Завтра появятся э, облигации, что называется день до вечера. Ну, это короткий кредит Мы Утром заняли, вечером отдали, да, потому что никто не поверит, что дадут завтра. Но это на самом деле симптомы катастрофы. Я могу привести э, цифры вот по своему родному Крыму, э, когда э, на сегодняшний день э, только лишь не оплаченных обязательств местных советов порядка на 900 миллионов гривен. Всего по Крыму висит казначейство, ну, по сути, непроплаченных платежек на полтора миллиарда. А дневное подкрепление, то есть деньги, которые, собственно говоря, в течение дня оплачиваются, кроме защищенных статей, это 200 тысяч. Лимит на Крым. То есть это 20 лет надо оплачивать эти платежки таким темпом, как это делается сейчас. Это на самом деле симптомы катастрофы. Вот эта конструкция, она может разрушиться в любую секунду. Пане Андрію, ну повертаючись до теми нашої розмови, тобто цього позачергового дня пленарного, який наче так мав відбутися, але фактично не відбувся, там ще було кілька законопроєктів, законопроєкт про прокуратуру і вдосконалення закону про вибори. Але там теж ніяких поступок, а в чомусь тут проблема. Саме інтересне, що ці законопроєкти предложені властю. І ми раді євроінтеграції, хоча ми маємо масу претензій к тим законопроектам, ми сказали так. Да". Мы готовы их поддержать. Мы проголосовали их на прошлой сессионной неделе в первом чтении и сказали, мы готовы их сейчас голосовать. Но э, рыбак закрыл сессию и сказал, что не, закон, не готовы законы. Тогда кто не готов? Эти законы готовила банковая. Мы вы сказали да. Вы их не изменили, Мы нет, э, да, мы ничего не меняли. Но у нас есть как бы предложение по поправкам, потому что, еще раз, там законы выбора, которые, ну, по сути, там косметические, запятые они меняют, не меняя системы. Но мы сказали да. На этом этапе мы готовы согласиться, потому что сегодня нужно сделать этот исторический шаг, подписание соглашения об ассоциации с Европой, а дальше уже будем все остальные вопросы обсуждать. Закон о прокуратуре, это тоже, знаете, такой косметические правки, это по-прежнему репрессивный аппарат, как и сейчас, так и завтра после принятия этого закона. Но они говорят, мы не готовы. Это означает только одно, что есть команда банковой, валить подписание соглашения об ассоциации. Скажите, а есть шанс того, что соберутся народные депутаты на позачерговое заседание в пятницу? Сегодня прошла такая информация, значит, инициатива от большинства, до речи, такая пролунала. Ну, я с трудом себе это представляю, но хочу сказать одно. Мы, как оппозиция, используем любой шанс для того, чтобы не дать власти сорвать евроинтеграцию. В пятницу, в пятницу, в субботу, придем в субботу, в воскресенье ночью, придем в воскресенье ночью. Сьогодні Олександр Косневський, на місці Коксокосневського Олександр Косневський заявив, що готові чекати до 19-го, тобто до наступного вівторка, до наступного пленарного тижня, для того, щоб ці законопроекти були винесені на розгляд Верховної Ради, відповідно розглянуті і ухвалені. Тобто, на вашу думку, яка вірогідність того, що так воно і буде? вероятность того, что подождут до 19 Нет, или почитают, того, что поймут. они дали добро, навіть... ну, Хочу сказать, что это тоже было непросто, потому что наши руководители оппозиции, Яценюк, и и Немыря, и Кличко, и Технобок, мы уговаривали. Ну, они погодились. Мы просили, да, они пошли на это. Так, а теперь ну, ждем мы Ну, опять-таки, вы понимаете, мы с вами пытаемся строить прогнозы на тему, что в голове у Януковича, потому что бессмысленно, вот, например, вести консультации с депутатами от партии регионов. Еще Раз повторю, эти люди вообще ничего не решают. Это просто пушечное мясо банковое. А что у него в голове, мы можем анализировать, предполагать, но эм, я хочу сказать следующее: Янукович оценивает как самую большую угрозу для себя лично, это Тимошенко на свободе. И единственное, что эм, заставляет его вообще как-то задумываться, это не менее явная сегодня угроза для него лично – это экономический обвал в стране и, как следствие, социальный взрыв. И на самом деле мы вот балансируем на грани вот этой, этой ситуации. Второе, еще раз повторю, он не собирается ни в какой Евросоюз. И тут не вопрос давления России, вопрос в том, что для Януковича подписание соглашения с Евросоюзом означает необходимость изменений в стране. То есть с подписанием соглашения только начинается процесс, а дальше будет давление направленное на то, чтобы были реальные гражданские свободы, на реальное реформирование прокуратуры, на реальное реформирование налоговой судебной системы, на, на реальное реформирование отношения власти к бизнесу, власти к гражданскому обществу, к каждому гражданину и так далее. А он не готов на это, он хочет править в качестве царя. Але влада взяла такий активний старт в бік підписання угоди про зону вільної торгівлі, ну не про Євросоюз, а зону вільної торгівлі. Це таке економічне, в принципі, об'єднання економічне. І що тепер Тепер що, відмовляється від цього свого задуму? Ну коли ми говоримо, в даному випадку, власть применитель в зоні свободної торгівлі, то річ йде об економическом дуге правительства, в якому було просто поручено прорабатывать. Но опять-таки це частина димової завіси. Потому что если нет кардинального политического решения, то о чем дальше можно говорить? Если мы с одной стороны, и ну, мы в данном случае, я говорю так, собирательно Украина в лице украинской власти, каждый день декларирует о том, что мы за евроинтеграцию и европейский выбор, и в то же время власть устраивает провокации, такие, как она сделала с Власенко вчера. Ну, это очевидная провокация. Это просто, ну оскорбительная по отношению к Европе провокация, потому что одно из требований европейских лидеров, европейских политиков и, собственно говоря, граждан, живущих в странах Объединенной Европы, заключается как раз в том, чтобы Украина должна уйти от избирательного правосудия. И тут мы получаем очередную порцию в виде дела, дела власти. Скажите, а что в хоть один из законопроектов не в закон? Как тогда вы гадаете, какие выставки будут с боку евро? Ну, вы знаете, я не хочу давать власти рецепты, но мои собственные ощущения, что если будет решен вопрос Тимошенко, и тут даже не вопрос личности, потому что этот вопрос до такого уровня заострил Януковичу действиями власти, действиями своих подчиненных, он показал, что вот отношение к вопросу избирательного правосудия – это вообще лакмусовая бумажка. Может хоть что-то в Украине меняться или нет? Так вот, если не будет решен этот вопрос, то думаю, что не будет подписана ассоциация. Если что-то не дотянут в вопросе прокуратуры, если скажем, будет второе чтение, но ну, не окончательное по, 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 выборам, то думаю, что на это дали бы какое-то время. Тем более, что парламентские выборы есть еще. Возможно, есть еще временная такая фора. В гостях студии радио РФМ был народный депутат Украины от фракции Батьківщина Андрей Сенченко. Вів программу Леонид Дудко. Усього вам найкращого.